Almost the third part of Russia's territory is located in the Arctic zone. Let's visit one of the northernmost and remote settlements of Russia, Khatanga, meet the local ethnic group of Dolgan people and learn about their life on Taimyr Peninsula. Let's start at the main street of Khatanga. It's named Ulitsa Sovetskaya, Soviet Street. By the way, the town itself also looks very Soviet. Behind me is one of the northernmost churches of Russia. On Sunday, I even went for a service there. Here, I guess, is one of the northernmost post offices of Russia. Nearby the houses, you will see lots of boats, one of the main transports in the city, and also quad bikes. The roads are very, very bad here, and also they put coal on the top of them, so you will not see many cars here, boats and quad bikes. All the houses here are built on stilts so that the heat from the building wouldn't melt permafrost and the building wouldn't collapse. They say that the permafrost starts from around 40 centimeters below the ground. А вы что, репортер? Да. А вам нравится здесь жить? Вообще, сильно. Мы здесь родились, здесь выросли, здесь учились. А что еще нравится тут? Воздух хороший, вода, рыба наша. А что еще надо для нашего, нас, национальность, Долганы же мы. Even though in this town there are only 2,600 people living, I see so many grocery stores. One of them even works 24/7. Seems like people in Khatanga have everything they need. But prices are higher 2, 3, or 4 times. For example, this cookie is 560 rubles. And a problem with vegetables and fruits. I guess they can't ship fruits or vegetables here. Oh, and also seems like this Kinder Surprise didn't make it to Khatanga. For me, for a very short period of time, to be here is very adventurous. To see the town in the Arctic, but to stay here for a long time, I can't imagine. The mosquitoes, I don't know if you see them or not, and small insects, oh, they're killing me. So you have very, very short summer for several weeks. And you can't really enjoy it because of the mosquitoes. And then you live in the dark and in the cold. Чтобы не билось, раздавая. Чтобы не билось.
The weather in Hatango was changing dramatically. The Arctic summer surprised me a lot, as I expected it to be, well, Arctic and cold. But we've also had very warm days, and there was so much sun. I arrived in Hatango on August 4th, and it was polar days period, which means that the sun never goes down the horizon. Polar days and polar nights occur in areas located between the poles and polar circles. And Hatango is located on Taimyr Peninsula in the very north of Krasnoyarsk Krai, which belongs to such a zone, and this makes life here quite harsh for the locals. У нас священников как военных назначают, то есть епископ правящий, вот он назначил меня в 99 году. С 99 по 2000 я был в Норильске, и с 2000 по сегодняшний день в Хатанге. Мне народ нравится, мне нравится, что здесь природа замечательная. Вот. Климат, конечно, непростой для здоровья человека. Он, к сожалению, север, он не дает, он не добавляет здоровья, он у приезжих чаще всего забирает это здоровье. И очень тяжелый период, когда почти 3 месяца у нас идет, мы живем без солнца. Без солнечного света. Это тоже, представьте себе, жить 3 месяца в ночь. Сложно представить, да? То есть в советское время север вообще был практически весь. Он был востребован, он был занят, здесь было движение. В Хатанге было население больше 10 тысяч. То сейчас, наверное, у Хатанги такой момент, мы в резерве, но движения нет. Было 10 тысяч. Я приехал, было 6 тысяч, сейчас 2,5 у Хатанги. Я живу в Хатанге с рождения, родился здесь в 86 году. Мне не нравится здесь такая забытость некоторая. Нет соединения с материком, то есть нельзя будет на выходные там взять съездить там, к ребятам, к друзьям в город. Нет такого. Стараюсь каждое лето выезжать. Я не очень переношу эти комариные укусы. И это первое лето, которое, в июле я здесь нахожусь. Засрано у нас Хатанга. Мы, конечно, выходим, пытаемся как-то поддерживать чистоту. Ежегодно субботники проводятся. Мы обычными силами своими, людскими, не сможем справиться. Нам нужна техника хорошая, чтобы все это вывезли. В основном все люди такие, что деградировались от алкоголя. Люди что не кушают, они постоянно пьют и пьют безбожно. Вон что-то натворили в тот раз. Взяли и с горы слетели. Ужас. Лет 20, даже, наверное, больше, лет 30, как-то все замерло. Единственный морпорт и аэропорт у нас работают. Цены здесь заоблачные. Только завоз, северный завоз начинается в конце сентября, получается. Богом забытый край, такое. Здесь не нравится эта суета, которая сейчас... Мы давно без телефона же жили. Без никаких, сейчас, дети ничего не делают. Чисто на интернет сидят. Я уже долганский язык забыл, как говорится, обрусел. Но понимать, я понимаю, да. Старшее поколение в основном все говорят на долганском языке тут. На долганском общаются только так, маленькие дети ходят. Тут же долганский язык тоже преподают в школе, письменность. В принципе, это что, нация-то, она, вообще молодая. Если взять по истории. Притяжение теплоты человеческой, наверное, оно есть. У нас, например, если заходим в магазин, мы здороваемся. Это приходит в привычку. На материке выезжаешь, в магазин заходишь, здороваешься с продавцами. На тебя смотрят, уже точно думают, с деревни, с села. И сельский священник, не городской священник. Суеты у нас нет. У нас здесь все размеренно. Мы никуда не спешим. Мы знаем, что везде все равно успеем. Обычно даже здесь такое назначается мероприятие или служба к определенному часу, народ подтягивается в течение часа. Такой вот менталитет и у местных, и тот, кто здесь живет. People that live in such an isolated town in the Arctic indeed have a very unique mentality. They are an indigenous people, Dolgans. This is a very young ethnic group that arose in the 18th-19th centuries with the merger of the Yakuts, Evenks and Russian settlers. The Dolgans belong to the Turkic group, but at the same time they converted to Orthodoxy. There are about only 8,000 people of this ethnicity in the world.
August 9th, and today is an International Day of Indigenous People. Every year they celebrate this holiday in Hatanga. They elect some girls for models, not so many people in Hatanga, and offered me to take part. This is such a unique opportunity. I'm wearing Dolgan costume now. Oh, look at this Arctic snow. Ух ты! А что это за блюдо тут у вас? Вся национальное блюдо. Расскажите, пожалуйста. Так, морожка, ягода, брусника, национальный кердилек, рыба в тесте, котлеты, фаршированная рыба, печеночный торт. Trying national dishes. Everything from the nearby tundra. Cranberry. Она, правда, прошлогодняя, но... Очень вкусно. Вкусно. Это? I don't know in English. Брусника. Брусника. Это все тут рядом собирается, да, где-то? Да, это у нас все. Морожка. It's also named the royal berry. Варка, which is a dried fish. It's a bit like calamari, the dried ones. Fish salad, chir. Это только по праздникам делаете? Нет, или... это наше традиционное блюдо. Мы готовим каждый день, готовим. Если есть, да. White mushrooms. Голубику и морожку. Everything is so natural, so good. Скажите еще раз, как вы делаете этот хлеб? Дрожжи, соль, сахар немножко. Долганский хлеб, долганский, да? Хлеб и мука. Благосклонен ко мне. Не выйти в пургу победителя. Минигес. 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 Basically, all the food comes from tundra and from the river. So natural, so good. Approved by Ellie. 90. Это вообще северный спорт. Вообще все северные народы так прыгают. Прыжки через нарты. Какой рекорд? Рекорд 137. Абдрасов Асхат. Представляете? Как готов прыгать, вот? Все мне здесь родное, я тут знаю очень многих. Мне нравится вот это вот взаимоотношение внутри Хатанги. Ну и как бы я чувствую, знаете, удовлетворение такое. Хотелось бы спортивных площадок, хотелось бы детских площадок, чтобы было побольше. Хотелось бы подешевле уезжать отсюда, приезжать сюда. Ну я же здесь родилась, это же моя родина. Поэтому и нравится. Все отмечают, что здесь очень добрые люди. На севере вообще... Нельзя быть. Нельзя, не может быть по-другому.
потому что такие суровые условия, и без доброты здесь никак. Северная дорога Зимник. Никто не поедет мимо, если ты машина или ты на Буране остановился, никто не проедет мимо. Остановится, что-то нужно помочь, спросит. Такое единство хатынское. Мы даже встречаемся на материке, мы как будто будут родственники. Потому что здесь жизнь идет замкнута у нас. Куда можно выехать из Хатынги? Только в ближайший поселок. Больше никуда. Сплоченность северных людей, ответственность больше. Характер здесь слабый, нечестный. Такой вот, скажем так, лукавый, как у нас говорят. Он здесь не сможет жить. During my stay in Hatanga, I haven't seen a single sunset in weeks, as it was a period of polar day. But by the 20th of August, at about 10 o'clock in the evening, the sun began to set down, and we ran to look at it to the Hatanga River, as seeing a sunset became something unusual for us. The nights were very short. At about 2 in the morning, the sun was already up again, but the locals knew that it wouldn't be for long. Soon, the sun will peep over the horizon for only a couple of hours, then minutes. And then it will not rise at all for 3 winter months, leaving locals to live in complete darkness. A difficult period of the year is coming for these people, but here in the north, no one dares to refuse to help and to support each other. Not only because they have such kind hearts, but because there is no other way to survive in the Arctic.